Taong 2018, nang dumayo sa bansang Russia ang tubong Zamboanga del Norte na si Alpo Dagayloan upang sagupain ang undefeated na pambato ng bansang Kazakhstan sa flyweight division at kababayan ni Triple G na si Madiyar Zanusak. Si Madiyar Zanusak ay nagkampiyon sa 2017 IBF Silk Road Tournament Flyweight Division, kung saan tinalo niya ang isa pa nating kababayan na si John Mark Alimanes sa finals ng naturang tournament. Habang ang ating kababayan naman na si Dagayloan ay former Philippine Boxing Federation Super Flyweight Champion. Ito nga din ang unang beses na lalaban ng ating kababayan sa labas ng ating bansa. Bago ang kanilang bakbakan ay may malinis na record noon si Madiyar Zanusak na 4 wins, 0 loss at may 1 KO. Bagamat undefeated ang kalaban, ay mas lamang naman sa boxing experience si Alpo Dagayloan na may kartadang 9 wins, 2 losses, 5 draw at may 3 KO. Sa unang round ay nagpalitan agad ng malalakas na suntok ang dalawa. Боец из Казахстана. Второй раунд закончен. Итак, третий раунд у нас в поединке Madiyara Zanusak и Альфи Дагайлоана. Мы смотрим, что во втором раунде активизировался филиппинец, начал обострять, и Zanusak, в общем, и давит, кстати говоря. Вот, видимо, чувствует себя прекрасно Дагайлоан на ближней дистанции. Часто оставался, много принимал ударов на себя. Да, наверное. Делать Madiyar. Я думаю, так и будет. Успевает там 3 удара в предыдущих случаях. До 10-го раунда не доходило вообще. В одном случае он выиграл техническим нокаутом после 5-го, в другом после 7-го. В самом начале 4-го раунда пошли оба боя. Подразрывать дистанцию. У него неплохой джеб. Неплохо бьет издали. Да, чисто визуально филиппинский боец выглядит немного крупнее и чувствуется, что он физически достаточно крепкий боец. Ну вот да, все правильно кричат Zanusaku. Не оставайся перед соперником. Дагайлоан, судя по всему, как-то Давай, вывел его и пошел в атаку также. Madiyar Zanusak неприятно бьет для своего соперника. Знаете, как он бил апперкот, апперкот ушел немножко выше, но очень опасно. Не сможет ли Zanusak выдержать вот эти вот атаки своего соперника после хорошей боковой от Zanusak? Ну да, так. 5-й раунд начинается с того же, чем закончился 4-й. Вот. Разорвать дистанцию.
Matapos tamaan sa katawan at sundan pa ng uppercut sa muka, ay napaluhod si Sanusak sa round 6. Это нокдаун чистый. Я думаю, нашему недостаточно, потому что столько на себя принять. Слишком плотный был прессинг в тот момент, но время еще очень много, почти минута еще остается до конца, пойдет обострение, но скорее всего в той же манере. At hindi nga nagtagal ay muli na namang napaluhod si Sanusak, ngunit nakatayo pa naman ito. Но тут недалеко и до досрочки. На счет 6 поднимается Жанузак. Причем такая Луан не панчи, у него на 9 побед лишь 2 досрочных. Нащупал он свою дистанцию и уже не отпускает. Пропустил здесь боец из Казахстана. Ломит филиппинец. Дожмет ли он Мадияра? Вот вопрос. И выдержит ли Мадияр остаток? Это один всего лишь удар на огромнейшее количество досрочных. Ох, тяжело Мадияру, ох, тяжело. Поэтому он не кринчует даже, он даже не пытается кринчевать. 10. Напоминаем, Мадияр Жанузак против Альфа Дагай Луана. Мадияр представляет Казахстан. Альфа Дагай Луан сейчас пропустил, да. Он представляет Филиппины, он начинает застаиваться. А это как снежный ком, он пропускает еще больше ударов и теряет еще больше сил. Посмотри, как неплохо, кстати, режет углы все время рядом, все время рядом. Остается минута до конца этого раунда. В принципе, пока удавалось справляться как-то. Мадияр. Ох, апперкут он пропускает. Сложный момент, потому что не стоял здесь Мадияр. И остановка. Мне показалось на секундочку, что здесь Ничего не было, наверное, да. филиппинец настоящий, Болтается больно. маленький филиппинский ураган, настоящий свормер. Вперед как танк идет плотно перекрывшись, да, и выстреливает, выбрасывает удары. А вот это нокдаун. Matapos na naman tamaan sa katawan, ay muling napaupo ang kababayan ni Triple G. Вот это нокдаун. По-моему, или что, ли, удар ниже пояса? Что фиксирует Семен Стахеев? Удар ниже пояса, видимо, да? Вот там ракурс был не очень понятный. Показывает, да, Семен Стахеев, что удар был нанесен ниже пояса. Филиппинец очень показывает, что было все в пределах правил. И снова удар по туловищу. At muli na namang lumuhod bago matapos ang round 7. И снова удар по туловищу. И здесь уже нокдаун. Нокдаун, третий забой. Первый в седьмом раунде. Восьмой раунд, несмотря на нокдаун, тяжелый. Sa simula ng round 8 ay kaagad na pinuntirya ni Dagayloan ang sikmura ni Sanusak, kaya naman napaupo na naman ito. Что здесь? Четвертый нокдаун забой. Да, снова удар в туловище. Знает филиппинец, как работать. Все, пристрелялся уже и времени еще вагон. Сейчас пойдет на добивание однозначно. Как откровенно спасает свой корпус Мадияр. Принимает очень много ударов. При этом не клинчует. Соответственно, принимает удары в голову. Когда отвечает, Попадает. и еще один. Да, Мадияр в тяжелейшем положении, конечно. По филиппинцу не похоже, чтобы он двигался. Он стал пропускать филиппинец. Очень тяжелое положение Жанузак опять. Не клинчует. Отбивает корпус большим количеством практически безответных ударов. Все тяжело это. Matapos tamaan ang solidong right hook, ay bumagsak na naman si Sanusak at dito nga ay itinigil na ang laban. Я думаю, все надо уже останавливать уже. Это пятый нокдаун забой. Все, отказ.
Sa panalong iyon ay isa na namang undefeated boxer ang nasira ang record dahil sa Pinoy. At matapos ngang matalo sa ating kababayan ay hindi na nga muling lumaban sa boxing si Madiar Sanusak. Bago tayo matapos ay shoutout muna sa ating mga tagapanood. Hanggang dito na lang mga boss. Sana nagustuhan nyo ang ating video. Salamat sa panonood.